Всем привет, дорогие зрители! Сегодня видео будет коротким, но очень красивым. Смотрите, какое море сегодня. Ну, это непередаваемый песок, просто на песчаных пляжах. Он желтый. Смотрите, а море такое бирюзовое, с какими-то переливами. Очень красиво. А как оно с зеленой травкой, да, гармонирует. Люди гуляют. Вот те, нате. Модный какой, видите? Парень, я хочу пройти вот туда, ближе к той части. Там такие волны. А на воде, вот смотрю, в той части вы не увидите, наверное, много-много чаек сидят. И ветер, конечно, сегодня просто сильнейший. Я сейчас шла и думала, меня унесет в море. Думаю, если унесет, я точно уже не выживу, так как я трус и очень-очень боюсь воды. Красиво как, посмотрите. И еще самое такое, знаете, что вдалеке туман. Но мы сейчас пойдем, выйдем в ту часть, где солнце. Там такое все желтое. Вот, блин, вот это море, вот это самое любимое мое море, честно вам скажу. Вот этот цвет, вот, смотрите. Это такой шикарный цвет. Он, кстати, бывает очень редко. Опасненько вон тут вот сидеть. Смотрите, что происходит. Порыв ветра какой. На самом деле опасно сидеть под этими деревьями, потому что у нас частенько на таких улицах, как Крымская, Ленина, падают ветки от вот таких елок. И иногда даже падают и деревья. Поэтому надо быть очень аккуратными. Вот, красота какая. Я больше говорить ничего не буду просто вам показывать. Да ладно, люди еще купаются на высоком берегу. Попробую сейчас приблизить. Вот этот пейзаж, посмотрите. Такое чувство, как будто открытка какая-то. Вот там люди купаются. Видите? Народ у нас бесстрашный. Кому понравилось сегодняшнее море, его цвета, не забудьте поставить лайк и напишите в комментариях. Слушайте, вот я вот так сейчас сделаю, посмотрите. Вот этот кадр, это открытка. Вот этот кадр тоже, да? Вообще замечательные виды. Друзья, это такая красота. Вот в такую погоду, я не сказала, кстати, сегодня у нас плюс 20 градусов, представляете? Практически уже декабрь, 29 ноября, и такая шикарная погода. И вот так вот я себе взяла кофе, у меня обеденный перерыв, и решила вас немножко побаловать морешком. Не забывайте, пожалуйста, ставить лайки и пишите комментарии, кому море понравилось, пишите красиво. Всем пока!